Здравствуйте, дорогие мои! Это Марина Балак из Ванкувера, и сегодня я вас приглашаю на прогулку около Тихого океана. Ребята, за мной Тихий океан. Оставайтесь со мной, подписывайтесь, сейчас вы увидите очень-очень красивые видео. У нас такие волны океана. Здесь можно купаться. Нет, конечно, не сейчас. Классное место для купания. Посмотрите, какой он Тихий океан. Какая красота. Cause we can, yeah, the city lights, oh, they stay blind to me, but that's alright. Now we're living here, it's so last week. I got some tattoos on my hands, yeah, one of these days, let's go to friends, take my hand, girl. Baby, you ain't never gotta be somebody's second option, I can stay with you forever, all the memories. Against a feeling perfect person. We've been living in a Harvey since the start of last week. Last week was the show. Ну что, дорогие мои, спасибо большое за просмотры, спасибо за лайки. И, пожалуйста, задавайте свои вопросы, чтобы вам было интересно узнать о нашей жизни в Ванкувере. Все, пока-пока, увидимся скоро.